Deci nu burești găjanuș, eu sunt tușun poate să lăctimitaci Parije, udmurt eu sponna, da bajim vamâș, ajlanie, malcheșono, tuș, dan ящикымон таужрат, та югдур кукетон шадичкот асмен не только удмуртинулыш, удмурт шамен, но и Европа кылзумон кать, удмуртьёс чузяшко али что-то сказала на удмуртском. Просто Свет я поприветствовала и сказала, что очень здорово, что удмуртский язык звучит уже не только в Удмуртии, где нас можно услышать, но и в Европе. J'ai dit quelque chose en Udmurt, je tenais tout simplement à vous saluer. Je me félicite que l'on puisse entendre de l'Udmurt non seulement en Udmurtie, mais également ici. Et voilà, donc j'ai profité de l'occasion. Очень жаль, что мы не могли услышать сейчас доклад Павла Поздеева, но я хочу сказать, что я в своем докладе о молодежи хочу говорить о некоторых вещах, которые известны и Павлу, и мне. C'est dommage que l'on n'ait pas pu entendre l'exposé de Pavel Pozdiev concernant la jeunesse, mais je dois dire que dans l'exposé que je tiens à faire maintenant, il va être question d'un certain nombre de choses que Pavel connaît bien, ainsi que moi-même. Ну, например, он сказал, что вначале он думал, что движение Юмшан Промо, группа, это что-то этнофутуристическое. Я себя... Потом он сказал, что это что-то другое. Я пока себя из числа этнофутуристов не вычеркнула, с ними дружу. И в удмуртском сообществе, в удмуртской культуре то, что я сейчас делаю вместе с моими друзьями, во многом зародилось в молодежной общественной организации, о которой я сейчас хочу рассказать. Par exemple, quand Pavel a évoqué au début de son exposé des groupes ethno-futuristes, je tiens à dire que moi, je ne renie pas cet aspect-là, que je suis ami avec eux et que, je dirais, dans la société, dans un collectif Udmurt, il y a justement cet aspect-là qui ressort et j'aimerais vous entretenir de cela maintenant. Удмуртское молодежное движение сегодня структурировано, так сказать, в общественных организациях и в неформальных движениях и в таких группах в интернете, как Удмуртлык и Юмшан Промо. То есть мы можем говорить сегодня о движении, которое юридически зарегистрировано и получает поддержку государства, и движение, которое не зарегистрировано, но тоже получает поддержку государства. Правда, это бывает сложнее юридически, но тем не менее. Alors, nous pouvons bien sûr évoquer les mouvements de jeunesse Udmurt sont structurés en associations. Alors, certaines n'ont pas un caractère formel. Bon, il y a Udmurtlik, Yumshan Prom, et il y en a donc qui ont un statut juridique, qui sont soutenus officiellement par les autorités, et il y en a qui n'ont pas de statut juridique, qui peuvent également obtenir des soutiens officiels, mais c'est un petit peu plus compliqué. Сегодня здесь в зале вы услышите еще, сегодня или завтра, доклад о Дарали Лили. Она тоже молодой, яркий представитель удмуртской молодежи, которая имеет отношение и к неформальному движению, к молодежному, но также была и в проектах официальных молодежных организаций. Et il y a encore une intervenante, j'espère ne pas écorcher son nom, Adar Delili, qui doit intervenir aujourd'hui ou demain. Et c'est une intervenante qui a été impliquée aussi bien
dans des groupes moins formels que dans des groupes plus formels. Если говорить о формальной, я сейчас хочу назвать, это называется организация Удмуртская молодежная общественная организация Шунды, что в переводе с удмуртского означает «солнце». S'il doit être question des organisations formelles, je voudrais vous parler de l'association de la jeunesse Udmurt qui s'appelle Shunde, ce qui en Udmurt signifie soleil. Это организация, в которой я выросла, в которой я во многом начала свою финно-угорскую деятельность в 90-е годы, поэтому я рассказываю об этом заинтересованно сегодня. C'est une association, une organisation dans laquelle j'ai grandi, ou dans laquelle j'ai découvert un petit peu la notion, j'ai assimilé la notion d'histoire finno-ougrienne, culture finno-ougrienne. Donc c'est quelque chose dont je parlerai avec intérêt aujourd'hui. Организация Шунды. Да, хорошо. Удмуртская молодежная организация Шунды – это первое национально-культурное объединение молодежи в Удмуртской республике. И создано оно было 22 года назад, в ноябре 1990 года. За 22 года работы очень много сделано, но и кажется, что еще больше можно сделать, учитывая то, что ситуация постоянно сейчас меняется, и Шунды находит и нашло общий язык и взаимодействие как с государственной властью, так и с другими общественными организациями, с муниципальными образованиями и учреждениями, организациями всех видов. Alors, Shunde, c'est la première association culturelle nationale qui a été fondée il y a 22 ans, en 1990. C'est une association qui a déjà fait beaucoup, mais qui peut faire encore plus dans un contexte où il y a tant à faire et où la situation change en permanence. Cette organisation est en interaction constante avec le pouvoir, qu'il soit national, local ou municipal. En fait, cette organisation interagit avec tous les acteurs. В самом названии Удмуртская молодежная общественная организация заложены механизмы взаимодействия организаций. Эта организация получает государственную поддержку в лице Министерства по делам молодежи и в лице Министерства национальной политики. Alors, cette organisation, enfin l'organisation de la jeunesse Udmurt, a l'habitude en fait de cette interaction puisqu'elle reçoit l'aide aussi bien d'aide réciproque, d'aide mutuelle, puisqu'elle reçoit de l'aide du ministère de la Jeunesse aussi bien que des autorités de la République d'Udmurtie. Ну, чтобы получить эту поддержку, нужно писать, как мы все знаем, уже проекты. Эти проекты молодежная организация Шунды пишет и писала, и один из успешных проектов организации Шунды начался уже 20 лет назад, в 1993 году, и тогда как раз я работала в этой организации, и могу сказать, что этот проект, который называется «Летняя лагерная смена для творческих детей Шундыкар», стал как визитной карточкой молодежной организации. À titre, alors, comme vous le savez, pour obtenir des subventions, il faut monter des projets. Nous en avons monté, nous en montons. Enfin, Shundi en a monté et Shundi en monte. Et l'un des premiers projets, celui qui a été mis en place il y a à peu près 20 ans, 93, était un projet auquel j'ai moi-même participé, puisque je travaillais à l'époque à Shundi. C'était une mise en place d'un camp d'été Udmurt, Shundikar, et c'est devenu en quelque sorte la carte de visite de l'organisation Shundi.
Да, и не только визитная карточка, но и школа национальных кадров удмуртских, потому что за 20 лет существования этого лагеря через него прошли уже несколько тысяч представителей детей и молодежи, и из них так 85% тех, кто побывал за эти годы, стали такими яркими, известными личностями, вот, которые на виду, впереди. В элите не могу сказать, но впереди. Alors, je dirais que au-delà d'une carte de visite, plus qu'une carte de visite, ça a été un petit peu une école des cadres Udmurt, parce que pendant plusieurs années, des milliers de jeunes sont passés par ces camps d'été, et je dirais que 85% de ceux qui en sont ressortis sont devenus des personnalités marquantes de l'Udmurtie. Et peut-être qu'on ne peut pas encore parler d'une élite, mais ce sont des gens qui aident l'Udmurtie à aller de l'avant. Павел Поздеев нещадно критикует лагерь Шандыкар и эту идею саму, говоря о том, что удмурты здесь очень закапсулизированы, и что Шандыкар — это закрытое сообщество. Я, будучи внутри этого проекта и у истоков его находясь, очень сильно возражаю против этого. Я считаю, что это один из таких действенных механизмов, и на самом деле, если это говорить школа, это инкубатор или школа, там, где детям, молодежи дается такая прививка, ставится приобщение, то есть выводы из сельской местности. Вы понимаете, когда они все вместе собираются и учатся не стесняться говорить все полностью на родном языке, вся эта смена, и с ними занимаются лучшие преподаватели, специалисты. Мне кажется, что в удмуртском обществе, в молодежной среде есть право и на инкубаторы, есть право и на дикие сообщества, вольные сообщества. Ok. Alors, je sais que Pavel Pozdiev a un point de vue très critique en ce qui concerne ces camps d'été. Il estime que on enferme quelque part la jeunesse dans ce type de camp, que c'est une structure trop fermée. Je dois vous dire que pour y avoir travaillé, pour avoir vu la manière dont ça se passait de l'intérieur, je ne peux pas être d'accord avec ce point de vue-là. Je trouve que c'est quand même la structure la plus active. Et oui, ça a un côté d'incubateur. Mais n'est-ce pas le propre de l'école ? C'est une sorte de vaccin à ces inhibitions. Parce qu'on retourne à la vie du village, on exprime tout ce qu'on veut exprimer sans hésitation, sans crainte, dans sa langue maternelle. Il y a des éducateurs spécialisés qui sont là pour encadrer ce processus d'ailleurs. Donc, je pense qu'une culture nationale a le droit à ces incubateurs et a le droit des organisations plus libres. И один из примеров такого успешного перехода из одного сообщества в другое, это то, что из лагеря Шандыкар вышла наша замечательная рок-группа, ее участники рок-группы, инди-рок-группы Silent Vugur, все они воспитанники Шандыкара, они общались, тусовались, пели, а сейчас они прекрасно представляют Удмуртию в финно-угорском пространстве молодежном. Иногда, может быть, и забывают, где это все началось, но мы не говорим о том, что надо обязательно говорить спасибо тем, кто тебя поставил на рельсы. Но на рельсы их поставили именно так, и не только их. Я говорю, что те, кто сейчас впереди, те, кто сейчас заметен, кто активно участвует в общественной жизни республики, в большинстве своем прошли через лагерь Шандыкар и деятельность молодежной организации Шунды. Только название рок-группы. Silent Vugur. Хорошо.
Alors, à titre d'exemple, du passage réussi de l'un à l'autre, donc justement de ce camp d'été à quelque chose de plus ouvert, il y a le groupe de rock Silent Vugur qui évolue de manière réussie et tout à fait naturelle dans un environnement finno-ougrien. Alors, non, nous ne demandons pas de remerciements et nous n'avons pas besoin de leur rappeler d'où ils viennent. Ça, à la limite, qu'ils le sachent ou pas, il n'y a pas de problème. Nous disons juste que la plupart de ceux qui permettent de promouvoir, de faire aller de l'avant la culture Udmurt sont passés à un moment par Shindi et par le camp d'été Shindikar. Шандыкар – лагерь, в котором кроме отдыха дети и молодежь получают знания, которые сконцентрированы в пределах лагерной смены. В 2012 году это было занятие по направлениям изобразительное искусство, стрит-арт, архитектура, литература, фольклор, эстрада, театр, телерадиожурналистика и народные ремесла. Вот по этим направлениям отдыхали у нас 120 детей в течение 10 дней. Je tiens à dire que dans le camp Shindikar, en dehors du repos qu'on peut y trouver, il y a une connaissance que l'on acquiert dans le cadre justement de ce camp. Par exemple, l'année dernière, on a eu un exemple d'art appliqué. Alors ça pouvait être du street art, ça pouvait être de la littérature. On a eu d'autres choses, notamment une formation en télé et en radio. Et c'est quelque chose dont ont pu bénéficier 120 adolescents pendant 10 jours. Конечно, есть проблемы с финансированием, как я говорила, что нужно писать проекты, и когда 20 лет получаешь из одного источника финансирования, то иногда возникают разные тенденции. Была такая угрожающая тенденция, когда сокращалось финансирование лагеря, и количество дней, и количество детей падало. То есть, например, в 2011 году было 7 дней, 80 детей. Ну, мы очень надеемся, что у наших правителей останется понимание важности и поддержки нормального количества детей и нормального количества дней. Потому что здесь дело уже не только в днях, не в человек-часах, а в том капитале и в тех технологиях, которые вкладываются в молодежь вот в это концентрированное время. Лагерь – это не отдых, это, как я сказала, уже такой полигон учебный. Alors, bon, bien sûr, il y a des problèmes qui peuvent être liés au financement du camp. Parce que quand vous avez été financé pendant 20 ans avec une seule et même source de financement, parfois, c'est vrai que les choses se compliquent. On peut faire face à des menaces d'une baisse de financement, ce qui se traduit par moins d'enfants et moins de jours pendant lesquels on peut proposer ce camp. Et j'espère vraiment que nos dirigeants vont prendre conscience de l'importance. Il n'est pas question que de jours ou que de nombre d'enfants. Il y a quand même tout un apport qui a lieu dans ce camp. Il y a tout un ensemble d'instruments, de technologies qui sont mises en place parce que, comme je le disais précédemment, ces camps d'été, ce n'est pas que du repos, c'est aussi un centre d'apprentissage. Ну, в целом, направление деятельности Шунды во взаимодействии с государственными структурами, оно направлено на реализацию социально позитивных инициатив молодежи. То есть, что есть у них позитивного и принимается как приоритетное обществом и государством, тогда это идет вместе. И это не только вот лагерные смены могут быть для творческих детей, это также работа с активом
молодежной организации, с активом молодежи. Это работа в районах, на местах, потому что у молодежной организации Шунды есть в 16 районах есть свои отделения. И это работа просветительская, образовательная во многом. Потому что хочется подчеркнуть, что это не только и не столько организация досуга молодежи, это ее образование, ее повышение самосознания удмуртской молодежи. Alors, je dois quand même dire que dans l'ensemble, le regard qui est porté sur Shundi, c'est une compréhension que c'est quelque chose qui joue un rôle social positif. Et quand le gouvernement local est conscient de cela, voit l'apport que ça peut avoir et la promotion que ça peut jouer pour la culture Udmurt, alors dans ce cas-là, il soutient ces initiatives. Je tiens à rappeler que Shundi, c'est un travail actif avec la jeunesse. Shundi est présent dans 16 circonscriptions à travers l'Udmurtie et c'est avant tout un travail de formation. Je tiens à dire que Shundi n'est pas tant un centre de loisirs qu'un centre éducatif. C'est un centre qui permet de former la jeunesse удмурт. И основные партнеры, как я сказала, это и государство, и культура, в частности, сейчас уже и бизнес начинает втягиваться и помогать. Сейчас основные партнеры среди государственных структур – это Министерство по делам молодежи и Министерство национальной политики. И, кстати, я сегодня здесь тоже представляю Министерство национальной политики, поскольку работаю в Доме дружбы народов. Нашим учредителем является Министерство национальной политики. И руковожу отделом международного и финно-угорского сотрудничества. И точно могу проследить, откуда эта дорожка меня сюда привела во многом из Шунды. Я очень благодарна этой организации за то, что сегодня я могу здесь выступать. L'un des principaux parmi les principaux partenaires dont on peut obtenir de l'aide, du soutien, on trouve quand même deux ministères, le ministère de la Jeunesse et le ministère des Questions nationales. Et d'ailleurs, c'est en partie à ce titre que je suis ici. Je suis ici également en tant que représentante du ministère des Questions nationales. Je fais partie de la Maison de l'amitié entre les peuples et j'y exerce un rôle pour les questions internationales comme pour la section finno-ougrienne. Et quand je regarde derrière moi et que je me pose la question d'où je suis venu, je peux dire que si je suis ici aujourd'hui, c'est pour beaucoup grâce à Shundi. Et donc, j'en parle avec d'autant plus de plaisir. Сегодня мы много говорили, уже 2 раза говорили удмурты о том, что нас волнует. У нас съезд удмуртов сегодня проходил, и я очень рада, что в числе лидеров национального движения тоже выпускница Шундыкара, и моя ученица как певица, а сейчас замечательный общественный и государственный деятель, это Татьяна Ишматова, она вице-президент ассоциации, Всеудмуртской ассоциации Удмурт-Кенеш, и заместитель министра национальной политики, тоже один из ярких примеров того, как молодежный лидер становится национальным лидером. Nous avons beaucoup, en tant qu'Udmurt, parlé de ce qui nous préoccupait, de ce qui nous inquiétait. Ce qui est intéressant, c'est de voir que une des leaders, une des principales dirigeantes au niveau de Shindikar, Tatiana Ishmatova, a fait du chemin et notamment s'est retrouvée à Udmurt-Kinesh. Et c'est intéressant de voir que quelqu'un qui, au départ, peut être une meneuse au niveau de la jeunesse, peut aller
suffisamment loin pour atteindre un poste de niveau local. Молодежная организация – это тот механизм, который творческие таланты удмуртской молодежи превращает в общественный капитал. И не только становится достоянием Удмуртской республики, но и финно-угорского мира, поскольку мы сейчас уже, благодаря Шунды, взаимодействуем много и с Эстонией. Дети из Эстонии в нашем лагере Шундыкар уже 7 лет отдыхают. Наши дети удмуртские ездят в Эстонию в лагерь детский. Это только один из многих примеров. То есть творчество переходит в общественную инициативу и становится таким финно-угорским механизмом общения национальных сообществ и межнационального общения. От творчества через молодежную организацию к национальному и финно-угорскому движению четко прослеживается дорога. Donc en fait, ce mouvement de jeunesse nous permet d'utiliser les jeunes les plus talentueux pour investir, pour créer une sorte de capital social, capital national. Et ce capital est ensuite répandu dans le monde entier. Ainsi, par exemple, nous coopérons beaucoup avec l'Estonie. Les enfants estoniens viennent à Shundykar, cela fait déjà 7 ans, et nos enfants viennent à leur tour en Estonie. Donc c'est un des nombreux exemples comment le potentiel créatif de nos jeunes peut contribuer au développement de coopération, de liens entre nos communautés, y compris entre les communautés finno-hongriennes. Я очень благодарна организаторам сегодняшней конференции, Институту восточных языков и культур, Ассоциации за финно-угорские исследования АДФО и лично Еве Тулуз за возможность распространения и приумножения этого капитала, который мы начинаем, продолжаем. Я желаю, чтобы у нас у всех, все мы стали после этой конференции еще богаче и более в творческом и в общественном, и во всех смыслах, в которых мы работаем. Je voudrais remercier profondément tous ceux qui nous ont aidés à participer à cette conférence, tous ceux qui l'ont organisée, l'INALCO tout d'abord, ainsi que ADFO et Eva Toulouse, bien sûr, personnellement. Donc pour cette possibilité d'élargir ce capital dont je viens de parler. Et je voudrais que nous tous, je voudrais vous souhaiter à tous de devenir encore plus riches dans le sens de ce capital spirituel et culturel et créatif. Je vous souhaite tous du succès dans vos activités respectives. Merci. Я хочу попрощаться, спасибо большое. И сказать еще, спросить вас, удмуртский ученый рассказал анекдот, Владимир Емельянович Владыкин. Чем отличается удмурт от англичанина? Я хочу у вас спросить, знаете ли вы? Donc encore une fois, merci à tous. Mais avant de dire au revoir, je voudrais vous raconter une petite histoire, une petite blague, si vous voulez. Un jour, le scientifique udmurt célèbre, Vladikine, a posé une question. Quelle est la différence Quelle est la différence entre les udmurts et les Anglais? Света. Отлично, хорошо, еще. Кумышка. Alors, la première différence, c'est que l'anglais boit de la whisky et l'udmurt boit de la kumышка. Я хочу спросить, какое есть выражение, как прощаются англичане, как уходят англичане? Alors, il y a une expression connue, comment on dit en russe ou en n'importe quelle autre langue. Quelle est la façon dans l'anglais de dire au revoir ou de partir d'une soirée? Ну, говорят, ушел по-английски, это как? Parce qu'on dit il est parti à l'anglaise. C'est comment? Не попрощавшись, значит. А удмурты прощаются, но никак не уходят, как я сейчас. Donc, fil à l'anglaise. Et les udmurts, en fait, ils commencent à dire au revoir à tout le monde, mais ils ne partent jamais, tout comme moi maintenant.
Поэтому все, последняя удмуртская песня, удмуртская народная песня, гимн молодежной организации Шунды, 4 строчки. Валчигине уломы, капчи уломы, умлюкишке эш йосы, даурамы, умлюкишке эш йосы, даурамы, умлюкишке эш йосы, даурамы. Тоже бадим тау. Это было прощание. C'est une façon de dire au revoir, un morceau de l'hymne du mouvement de jeunesse Shundi.